Мира всем! Вы знаете, я верующий человек, и я прекрасно понимаю, что самое главное в жизни любого христианина — это рождение свыше. Но вы знаете, рождение свыше, то есть рождение от Бога, можно очень легко потерять. Если ты пренебрегаешь Божьим человеком, поставленным от Бога в твоей жизни, если ты пренебрегаешь ежедневным слушанием Слова Божьего. И вы знаете, без Божьего человека и без ежедневного слушания Слова Божьего невозможно построить счастливую семью, невозможно спастись, невозможно не умереть духовно, потому что Бог для этого и поставил церковь, Бог для этого и поставил Божьего человека, который возвращает нас к Богу, возвращает нас к совести. Мои пастыря Станислав и Юлия Салтаненко каждый день питают меня Словом Божьим и возрождают меня духовно. Поэтому, если ты не являешься частью церкви, напиши мне, и мы будем вместе изучать Слово Божье и спасать свою душу.